В чем нарушение? Пожалуйста, решение 24 суда. 24-я статья, 24 статья Конституции. Где она, кем нарушена? Еще раз тебя спрашиваю. К кем расти? она нарушена? А кем нарушена? При... При... Служба, например, Где? Ты мне натыкал? Что ты мне натыкал? Что ты... Здравствуйте. Здорово. О чем общаетесь? Вы из Украины? Да, город Тернополь. Спрашиваю, вот, слышали ли вы о случае, который произошел в Нью-Йорке, была убита украинка? Слышал. Нью-Йорк Пост опубликовал статью где-то больше недели назад о том, что произошло, и написал о том, что ее отца не выпустили. Он из уже поехал Украины, на похороны. Похорон. Он уже Там? на похороны. Он уже на похороне. Да, я, да, я да, знаю. Ее похоронили 27 августа. Он не может на похороне уже быть. Но выпустили его, он поехал в эту Да, вчера. Сегодня 18 сентября. Вчера было 17. Похоронили ее 27 августа. А вот она была 22 августа. Как вы относитесь к тому, что ее, его не выпустили на батаре? Военное У нас военное положение в стране. Военное положение, положение в Украине вводилось в 2017 или 2018 году, когда на три корабля, корабля было на... Военное положение в Украине введено 24 февраля 2022 года. Оно и до этого вводилось. В, людям... в отдельных регионах. А так, в отдельных регионах оно вводилось и Военное положение запрещает людям выезжать. Есть закон, это первое, не манипулируйте, закон, Я что не не каждый военный служащий не имеет, права, не имеет права выезжать. Называется правовой режим закон. военного стана. Правовой режим на... военного стана. Открывайте закон. У меня он Давайте. открыт. Вы назовите... Давайте, пункт. у вас он точно открыт, а? На каком? Да, первый пункт. Точно. Прочитайте мне его. Он он Вы скажите, каком бунт, Еще раз. У вас открыт, открыт он или нет? Да, у да, меня он открыт. Давайте, давайте. Про правовый режим военного стану. Зачитайте, будь ласка, то когда он принят. Там много. Mm -hmm. Что именно вам зачитать? Вот. Вы его не открывали? Я, я понимаю, понимаю, что вы... Я он его у, у меня открытый, что вы говорите? Что вы Кто? Первый да. раз я его вижу? Да. В каком? пункте. Правовый Мне режим военного считается. стану. Это не этот закон. Вы расслабьтесь. Какой? Какой? А ну, вверх, вверх, ну, пролистайте. как не, как не, не тот, тот? Как, как, как не тот, написано. Да. Что написано? Закон, а, правовой режим военного стану. Что, подождите, что еще раз говорю? Ну, спокойно, вы... я изучал. Вы что кричите? Ну что вы кричите? Вы что, вы что, нет, вы вы мне показываете, я же говорю, зачитайте мне закон. Когда в Украине правовый режим военного стану, а зачем? Ну так про... что... вы же, ну, я же ну, вы... про... говорю, при час выдания військового стану в Украине забороняется выезд войсково громадян. Нет. Громадян, что нет? В каком пункте мне это я, вам, я же вам цитирую, что вы кричите? Спокойно, товарищи. Итак, прочитаю, еще -то раз говорю. Да пожалуйста, страны. Господи. Какой пункт? В этом законе <зас> мне прочитать? Я только это и спрашиваю. <свист> Мне Не нужно еще цитировать, я в состоянии сам прочитать. Статья 1, статья 2, статья 3. Еще <свист> подпунты есть. С <свист> какой статьи <свист> <свист> этого закона это написано. Так, кто я не против прочитать. Порядок поратинного державного кордону для громадян. Подождите. Подождите, вы сказали. Так это <свист> пиццерия. Під... Вы же, а при... вы <свист> же там молодые. пролистали. Ну вы же пролистали там. Там подпунты, вы еще сказали, есть. Там є порядок виїзду законі. громадян, які підпадають законі. під мобілізацію режим воєнного стану правильно. В законі. Законі. законі правовий режим воєнного стану є тут, а там не только нормативна правова база, закон какой, України, яка стаття ви будете слушати, або ви не будете? Перша нормативна Но правова база. Я, я вам пожалуйста. відкривайте. закон України про порядок виїзду. и въезду в граждан Украины. Указ президента Украины 20... Вы что? Вы сказали? Ну я с вами товарищ Товарищ пропагандист, вы сказали. Пожалуйста, я вам нормативную базу сюжетаю. А вы только что сказали, что в законе про правовой режим военного стана есть об этом. Там под этим правовым законом покажите еще раз вот так свою. Там есть указ вот Видите, там есть номера 2018. Вниз листайте, Только там ссылочку. Находите указ президента Украины вид 2. 23 січня 23 року номер 27 про рішення Ради національної безпеки оборони проход. 23 No27, ви будете перебивати, що ли? Називаю я вам скажу, указ президента, читаю, я вам зна... третій раз зачитую. В ньому є указ президента України про рішення Національної ради безпеки і оборони 23 січня 2023 року. По деякі питання щодо перетину державного кордону в умовах воєнного стану. Я вам його зараз зачитаю. Спокойно. Открой, ну, если вы не умеете. Есть 33-я статья Конституции. Я -я статья Конституции. А есть 33-я еще статья Конституции. А 33-я статья Конституции когда-нибудь слышали? Слышали. И что вы мне хотите а там что, сказать? Что там и что вы мне хотите о ней сказать? А, а, гендер, а гендерной несправедливости, вы, давайте. Вы, а гендерной вы, не, вы, вы же об этой теме вы, уже общались. Ну, скажите, где нарушение э, этой статьи? Мы же а разговариваем об одном и том же. А давайте, а где нарушение статьи 23 20. или 33? Я жду, где нарушена эта статья? 24. -й. 24. -й. Где нарушена она? В чем она нарушена? Поскольку, Поскольку не существует, существует закона, закон, запрещающего, не запрещающего выезд людей из Украины. Кто вам это сказал? Он не... У нас нет запрещения, у нас Конечно, есть обмеження. На у нас есть законы... обмеження.

Обмеження в нас есть, а заборона де існує? Так обмеження э, нельзя, э, нельзя? А нельзя. Что нельзя? А у нас что Что нельзя? Что нельзя? Обмерня. Где на... у нас нет заборона. у нас действует час время военного состояния. Есть закон, во время стану. состояния. Давайте. Давайте. А в статье 33 что написано? Что вы отрывали, ну, а я с вас хочу любые спросить, вы видите, должны... как вы любые, себя сами любые, спалили? Любые, любые, любые. <сорщители> подождите, знал, да подождите. Потому что у нас здесь закон, закон про вы... Да вы да можете не тарахтеть. Права, не может принимать никакие решения, вы а а не где это написано? Где это написано? В 33 третьей статье. В 33 Що не може кабінет міністрів? У нас нет у нас нет заборони на виїзд. У нас є обмеження у зв'язку з введенням військового стану. Так написано обмеження, не, не можуть. Можуть здійснюватися. під час військового стану в нас да. деякі в не правовому можливо. режимі можливо. Є записані, можливо. що можуть бути ограничення, і, і, і що у нас є в нас діє правовий режим можливо. воєнного стану. Там мы же его открывали. Его открывали. Вы там что, я, что мы, мы Но, еще его ничего это, не реализации. открывали. Мы да, еще... Спокойно, вы можете не тарахтеть? Вы можете не тарахтеть? Что так, за... Что за... Тарахтеть, так человек, я вас человек. спрашиваю, Чего где взял? нарушено? Как бред говоришь, говоришь ты, потому что ты не подтверждаешь ничего. Не У тебя заготовлено три статьи, заготовлено. Я я заготовлено. Столько, столько, столько хочу. Давай, ты да, да голову, ты не спокойно, да не говорит. кричи, Но успокойся, Но успокойся. успокойся, конкретики от тебя нет никакой. Где нарушение, еще раз говорю. Где нарушение? В чем нарушение? Пожалуйста, решение 24 суда. 24-я статья, 24 статья Конституции. Где она, кем нарушена? Еще раз тебя спрашиваю. К же... Кем 3 -3. она нарушена? Кем нарушена? Пограничная служба, например. Где в, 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 Решение суда есть или решение Верховной Рады о нарушении этой статьи? А, а есть ли ли решение Верховной Рады, Рады о, о, о А, о, о, а о, что уже? А что? А что? А ну а что? А есть решение Верховной Рады или суда об обмежении перетину кордона? Не обмежение, а есть правила, спокойно, есть правила, пересеку, печас, военную... Я слушаю. Еще я раз вам ерунда, объясняю, товарищ Истерик, поскольку военный правовой режим, военного стана у нас введен, есть у нас закон про выезд громадян. Еще раз скажу, даже есть на официальном портале. Ну вам зачитать или вы будете дальше орать? Зачитать или нет? Зачитать, товарищ пропагандист. Откривайте про внесення змін зачитувати. Та ви, да ви поняття не маєте в українському законодавстві, <рес> Ще раз, про внесення змін до правил перетину державного кордону громадянам України. Кабінет міністра постановляє внести до правила перетину Державного кордону України, затверджених постановою Кабінету міністрів 27 січня 95 року номер 57 У разі, у разі введення на території воєнного, України, воєнного стану пропуск через державний кордон громадян чоловіки чоловічої статі віком від 18 до 60 років з метою провадження діяльності у сфері культури, які перебувають у трудових відносинах, відкривайте закон, що ви на мене дивитесь. 18 Закр... Открывайте закон, правила принес. принес. Еще раз, вы, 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 вы спокойно не перебивайте, это у вас не Вы мне, смотрите, вы мне открыли три заготовленных закона. Вы открытый лжец, где я собрал? Где я сыграл? Правовый режим военного да? Где это, запрета что, нету, это есть это обмежение. Не значит, не спокойно, спокойно, раз, спокойно вот этот пальчик. А что ты подгорел? Что ты подгорел? Что ты горишь, родной? Что ты горишь? Я не могу понять, что ты горишь. Ты эксперт в украинском законодательстве. Еще раз говорю, ты эксперт в украинском законодательстве или нет? Давай, ты пока поговори там, а мы еще раз почитаем. Ну. Давай, давай, болтай. Ты не предоставил ни одного доказательства, три заготовленных у тебя на телефоне. Это первый признак того, что ты по других темах не общаешься. А теперь доказывай. Слушаю. Ну, есть у тебя доказательства или нет? Или ты будешь доказательства тарахтеть? Чего? Доказательства я не услышал ни одного. Про порушение доказательства чего? Порушение чего-нибудь. Тут є конституція України, яка не запрещає. Давай а в нас запрет, у нас є обмеження зв'язку з військовим станом. Є з є правила перетину кордону. Тому що в нас введений правовий режим воєнного стану, що можна бути, що під час воєнного в нас навіть є закон внесення змін до правила перетине перетину. Давай. И что там нарушено? Давай, конкретно, нарушено таким-то органом, засвидетельствовано судом, Смотрели. и поехали дальше. Конституция Украины гарантирует каждому, кто закон находится на территории Украины, передвижение. Еще раз говорю, правовой режим военного стану. Ты читал? <св ashamed> ну ты читал, или чи Людей. А а такой такой закон закон не, принимался. Еще раз тебе говорю, доказательства я да, слышу. Где нарушение? Где нарушение? Ну ты ж болтун. Ты, я только ты что открыл прочитал. три закона, не прочитал не про в не внес, ни правовый режим военного стану, не внесения измен до это не удержан. Читаем как большой читал? закон. Я Читаем. А Где а ты его прочитал? Про 18, Скажи, пожалуйста, 18, что 18, что гласит? Да не надо кричать. Что? Ну давай будем с тобой читать. Правовой режим военного стану. Да, Давай, первое Скажи, я пожалуйста, в каком пункте написано о выборах? Ну хорошо, я понял, я понял, да я не старт, кричи. Я спокойно, я спокойно. Я спокойно. Я ты можешь не орать? Ты что, истерик, что ли? Ты истерик, что ли? В нас є правовий режим воєнного стану. Є внесення змін на основі цього до правилу перетину державного кордону громадянами України від 4 березня 2025 року номер 244. Я ж тебе еще раз спрашую, какое, що ти зучав по этому вітасу? Давай, розказуй. Що виговориться. Прочитав? Ну, виговорись. Виговорись, давай виговорись, давай. Это всегда так, так бывает с блокерами, которые не готовятся. Так это ты не... А Мы ты готовился что? А подожди, а ты готовился это получается? Ленин, получается? Ну, такая нижечкая, Секунду, а, лента, ты лента, готовился? А, ты готовился, а, а ты готовился? А ты готовился или что-ли? Ты готовился по, что, по одной теме? Ты по одной теме готовлен? Так ты не предоставил ни одного. Тоже легко прочитать. Ну, читай его. Ну, так почитай чего-то. Да бред это ты, бы я тебя зацепил. Ну, Про я... внесение я... до прав. Подожди, секундочку. Есть я еще раз дам, говорю. Да. Я тебе дам Понятно. подсказку. Идешь на Лубянковскую площадь. Дом второй. Называется ФСБ. Подходишь первое главное управление. Отдел информации. И прекрасно на, на этот, начинаешь изучать вопрос. Не три закона, что ты открыл. А что они означают и в чем и где они нарушены. Все. А то, что ты мне там читаешь болтунок в очках, это ты можешь рассчитывать на колхоз и на нежной площади. Еще раз говорю. Понимаешь? Меня этим не зацепишь, даже не пробуй. Все. Первый, может быть. Ну так ты выговорился, Лубянковский. Все. Ты а ты полный ноль, видишь? Нолик. Смотрите, он, он взял три статьи, три статьи, причем на телефоне открыто. Про правила он не знает, как пить час стану. А, он мне выключил звук, я понял. Вот это первый признак, когда выключает звук, все. Капец. Ну что? Выключил включил звук? Включил звук? Звук включил? Успокоился? Звук включил? Звук включил? Ну, ну, да. А ты думаешь, ты мне выключил звук, и я буду твою бредятину Лубянковскую слушать без ни одного подтверждения, без даже суд, где суд признал неконституционными эти законы? И ты будешь, и ты считаешь, что я буду вот этот бред подготовленный? Три закона ты их открыл специально, взял, сманипулировал убийством украинки, потому что отца не выпустили. Скажи мне, пожалуйста, в каком управлении готовлю? Это я тоже могу купить. И что? Что ты мне показал, флаг Ой. Украины? Для чего ты мне показал его? Ну давай. Ну, так. так, а ты его не... А, опять мне выключил звук. Я тебя тоже не слышу. Пошел отсюда. Вот и все, ребята, три, три закона, которых он открыл. Где нарушения, он не знает. И он же с Костей говорил насчет гендерности. Я же его сразу подловил. Гендерность, когда он с ним же разговаривал насчет этого вопроса, он же ему ничего не ответил. У него нет тупо открытый, и он мне флаг Украины покажет. Какой смысл, я не понимаю. А ты там давай, Гебис, думай, думай, что дальше придумывать. Включил уже, да? Так что за Костя? Давай, Это а ты с кем ты там про эту та же самая? Кит лекс называется. Не помню. Кит лекс. Так я не слышу доказательств решения такая. суда. Кого? Так что за хвостик? Kit я же ответил. Кака? Leks. Да. Ты же ту самую там же. Ты же ничего не доказал. Ты же не доказываешь да. людям. Ты про... У тебя так да. не доказывать. Те же несут, не суд, А, не, не собирайся доказывать. А зачем несут, ты тогда трогаешь эту тему? Какой смысл, смысл Так подожди, как, как доказывать надо всегда, где нарушение. Кто это нарушение признал? И, цей, зачем ты мне открыл три статьи? Ну что, будем тебя разбивать, или ты еще подумаешь? Теперь смотри, открываем так. Открываем, смотри, сюда. Теперь я понял. Сейчас ты будешь смеяться. Итак, погнали. Законно ли обмежение выезда? Открываем статью 64 Конституции Украины. Подожди, спокойно, все, я понял. Сейчас ты будешь, сейчас ты будешь блеять, не знаю как. Итак, обмежение на выезд Украины. Чоловіків від 18 до 60 років під час воєнного стану регулюється указом Президента України номер 64-2022 від 24 лютого 2022 року, проведена воєнного стану Україні. Відповідними постановами Кабінета міністра номер 57 27 січня 1995 року, що затверджує перетинання кордону. Ці норми базуються на Конституції України. дозволяет обмеживать права під час военного стану. Правова підстава обмеження. Ты что, глухой? правовой для этого нужно закон принять. Правовой. Ну видите, смотрите, он, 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 он типа. Ну, відкривай. Правова основа закона ґрунтується на статті 64 Конституції України, яка передбачає можливість обмеження прав під час надзвичайних ситуацій, яких як і є воєнний стан. Вопроси є. Вопроси є или нет? Я тобі відповідаю на вопрос. Как тут здесь? какой-то. Ну ты что, все уже проблеялся? Статья 64. Давай. Открываем. Ты мне натыкал? Что ты мне натыкал? Что, ну, ты, вот. мне иди, уши, что ты мне натыкал? Что ты мне? Все, куда а сваливаешь? Стой! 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 Куда ты сваливаешь? Стой! Стой! Я тебе не отвечаю на вопрос, но я же хотел тебя словить. Ты мне ничего натыкать не можешь, потому что ты не знаешь, как работает Конституция в правовом режиме военного стану. А я объясняю людям и твоим, и я тебя выставлю на канал. Під час от, обмеження є законними. Він сказав, що обмеження не законні. Так що ми смотрим промоверність. Тепер смотрите сюди: право громадянина України вільно залишити свою територію гарантується. ні, ні, стій, ні, стой! Куда?